вас достижение первого Богу Богова, мне Казимирова, лезет черт с непристойными ласками, перемазанный разными красками, и не вылезти девки из-под него, мол, и позируй-ка мне без исподнего, будешь черную ты и квадратную, дверью хлопнула я и в парадную от напора его сатанинского, буду класть под подушку кандинского. Следующее стихотворение, он еще не догадывается об этом, оно посвящено Саше Джигитову. Но сам Бог посвящает стихи Александру Джигитову, которые он не может услышать. Стихотворение называется «Положил на музыку». Вы счастливей, сыщите везунчика. Саш, я сейчас еще раз, это посвящается тебе. Вы счастливей, сыщите везунчика. Я своим заработал горбом и купил партитуру щелкунчика Шостаковича, но на львом я на ус намотал. Но себе ли ус загибал, но ты я или си, если заняли стол мой Сибелиус, Вагнер, Моцарт, Безе, Дебюсси, кругозор, понимаешь ли, узок мой, мне расширить пора кругозор. И пропел я слова понад музыкой, так на розы бы рухнул озор. Сердце, чувство, искусство и родина, все, чем славен могучий язык, и не слабо обрушились вородина, но ты самых великих музык, и пошла бы мурашками кожица, и катарсис случился бы, но криво слово на музыку ложится, сикось-накось кладется оно. Творение с очень модным названием ЗОЖ. Надо так, вот так делать, иначе получается. Становлюсь все плотней и кряжестей, я увлекся подъемом тяжестей, не сижу за компом и в телеке, а педали кручу на велике, интенсивнее служб несения, если утро провел в бассейне, за любовью к своей прелестнице на девятый бегу по лестнице, а позднее бутыль вина, цветы, пру сестре ее на двенадцатый, и в Сочах не дома и горные, лыжи, палки и склоны горные, сельдерей, лук, порей, брокколи, вы бы пресс мой рукой потрогали. Понимаю, не очень дешево, но зато похоронят заживо. Стихотворение посвящается Александру Джигиту. Ну могу я новую? Тут есть место. Ты так растрепанно и ветрено, богемно и винтажно ретрено, внизу упруго равнобедренно, на 90 с небольшим ты показалась мне Мегерою, а назвалась Петровой Верою, так туго сжатой юбкой серою, что даже в голосе зажим. Я от твоей абракадабрости чуть не уснул и начал храбрости, ну совершил глоток для храбрости. Я смелел, ну где твой бард, с которым муторно и адово уже начистим мы фасад его, и полпути читал Осадова, слеп от любви, как Эдуард. Мы эпиграммой загнобим его, я стал отважнее любимого, и полпути себе любимого читал на памяти с листа. А чтоб покончить с той обидою, мы в магазин зайдем забитую. Вдруг он сильней, а с мордой битую, как целовать твои уста. Не размусоливай слова, как россыпи выпали, и пасть открыла голова, и буквы выпали. А потому что балабол в ответ на чушь жены не перлы высыпал на пол, и не жемчужины я весом ценой в алмаз несу двустрочия, с таким не справится КамАЗ, БелАЗ и прочие. Мне эта ноша по плечу, с лучами ранними, а муж догнал, и я лечу, сверкая гранями. Ну и старенько. На танцполе миграция туш, из-под лобья стреляют орудия, а у этой объемная тушь повлияла на бедра и грудь ее. Я вздохнул, как большой геликон. Кровь вскипела от группы до резуса. Прислонился, а там силикон.
отпружинил и в бармен и врезался, а девчонка была высший бал. По фактуре не мадон, на Рафаэлевых, жаль, что бармен позвал, вышибал, натуральных, мясистых, не гелевых. Шла она, словно сваи вбивала, нос по ветру, лицо кирпичом, шла она, как ни в чем не бывало, шла она, как бывало, ни в чем. Не купилась на басмуле, хнули, юных черт не уродовал ум, модельеры над ней отдохнули, не буквально, а через костюм, на свету преломляясь, как призма, оттопыривши пальчики врозь, шла, а губы кривились капризно, и глазища сверлили насквозь. Солнце в прятки играло на теле, алым блеском горели уста, но очки у меня запотели. Не скажу про другие места. Подойти постеснялся на людях, предпочел бы я встречу в полях. Подарил бы фиалку и лютик, поделил бы ночлег на паях. Кувыркались в глазах бесенята, просочилась слеза из угла. Кто-то выкрикнул снято, все снято, так я вижу, что все догола. Повстречался я с этим люмьером, миль пардон, говорю, гутен так, вы бы взяли меня костюмером. Я согласен работать за так. Теперь, знаешь, Оленька, у меня дальше пойдут длинные стихи, поэтому давай ты что-нибудь почитаешь еще. Может быть, Саша споет? Потому что иначе надо сделать какой-то перебег. Я, по-моему, много на вас запросил информации. Вы пока переварите, а потом я что-нибудь еще хочу.